Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодняшнее стихотворение называется «Воспоминания». Одни мои стремительно летят, они уходят в бездну безвозвратно. Я вспоминаю молодых ребят, гонявших переулками когда-то. И небо было чисто голубым, и солнце очень ярко нам сияло. Казалось, буду вечно молодым. Не ведал я, конец есть у начала. Прошло с тех пор уже немало лет, и повзрослели бывшие ребята. Пропал куда-то черный пистолет. Исчезла улица, где жил когда-то. Спасибо.